Здравствуйте, в эфире новости, в студии Луиза Симонян. В городе Горис в результате взрыва гранаты погибли 2 человека. Еще один получил ранение и был госпитализирован. Об этом сообщили в МВД Армении. Следственный комитет возбудил уголовное дело по статьям убийства, покушение на убийство и незаконный оборот оружия. По информации источников, конфликт носил бытовой характер и был связан с разделом наследства. Родственники не смогли договориться о принадлежности дома, оставшегося от деда. СМИ также сообщают, что пострадавший 30-летний мужчина, который пытался предотвратить трагедию. Обстоятельства произошедшего продолжают выясняться. Президент США Дональд Трамп анонсировал визит вице-президента Венса в Ереван и Баку. Трамп сообщил, что в феврале Джей Ди Венс посетит Армению и Азербайджан для продолжения мирных усилий. По его словам, администрация США готовит для Армении прекрасное соглашение о мирном ядерном сотрудничестве. В отношении Азербайджана Трамп заявил об укреплении стратегического партнерства и начале поставок американского оборонного оборудования, включая бронежилеты и катера. Анонимный благотворитель пожертвовал $5 миллионов на строительство Центра креативных технологий ТУМО в Анадзоре. Как сообщили в пресс-службе организации, к 2028 году центр откроется в столице Лорийской области Армении. Благодаря этому дару программа ТУМО охватит более 5000 подростков. Новый центр разместится в историческом здании в Анадзоре, которое долгое время пустовало. Его полностью отреставрируют и дадут новую жизнь. ТУМО – это бесплатный образовательный центр для подростков, где изучают технологии и дизайн. Первый ТУМО был открыт в Ереване в 2011 году, после чего сеть начала активно расширяться в Армении и за ее пределами. Сборная Армении по футзалу одержала вторую победу подряд в групповом этапе Евро-2026 и досрочно обеспечила себе выход в плей-офф турнира. Команда впервые в своей истории участвует в финальной стадии чемпионата Европы. В воскресенье армянская команда обыграла сборную Чехии со счетом 5-4. В составе сборной Армении дубль оформили Никита Хромых, признанный лучшим игроком матча. По одному голу забили Владимир Санусян и Арсен Петросов. Еще один матч забил в собственные ворота чех Томаш Куделка. После 2 туров сборная Армении 6 очками возглавляет группу. В заключительном матче группового раунда 28 января армянские футболисты встретятся с хозяевами турнира – литовцами. Координатор движения «По-нашему» Нарек Карапетян дал интервью общественному телевидению Армении. Отвечая на вопрос о возможном воздействии фактора российских бизнес-активов главы группы компаний Ташир Самвела Карапетяна на его политический курс, координатор движения заявил, что бизнесмен последние 5 лет подряд является крупнейшим инвестором и работодателем в Армении. Комментируя возможную политику движения в вопросе членства Армении в ОДКБ, Карапетян отметил, что в армянском обществе после событий 2022 года есть сомнения относительно миссии организации. Он выразил мнение, что новый лидер Армении должен подтвердить отношения с союзниками по региону, а также эффективность организации в вопросе в деле подтверждения территориальной целостности Армении. По его словам, партнеры Армении по организации должны подтвердить ее эффективность. Для Армении у них есть дипломатические отношения со страной, которая аннексировала армянские территории. Они должны приложить усилия, если хотите давление, чтобы эта страна освободила армянские суверенные территории, сказал Карапетян, подчеркнув, что сильный руководитель Армении достигнет этого. На этом все. С вами была Луиза Симонян.